А вот и распогодилось немножечко, и даже солнце слепит. Эту песню, которую я сейчас для вас исполню, я посвящаю своей бабушке Лидии Семеновне. Это ее любимый трек Слива Магомаева «Синяя вечность». О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом малым вместе с тобой. Боже, просто я вышла одна погулять, одна, и встретила ненаглядных своих. Ой, вот эти все перипетии судьбы, все вот эти вот случайные и неслучайные встречи. Как не верить в судьбу, как не верить в карму, как не верить в связь между нами всеми. Мы нечто единое, единый организм одного большого организма. Что я сказала сейчас? Единая составляющая одного большого организма. Хочу любовь, как море, чтобы была сказочно прекрасна и в ночи, и в свете дня, и чтобы была лишь на двоих, твоя и моя, чтобы солью своей все раны искупала, чтобы затягивала травмы прошлого, исцеляла. Ты как, почти долгожитель здесь. Что можешь сказать, свои какие-то комментарии? Вот. Просто что-нибудь скажи, да, интересный факт. Какой у вас армия? Какой у вас часовая оплата забита? Слушай, если выстрелит видос, ты такая красивая сейчас, в лучах солнца, укладка топ, то тебе мужа можно будет найти. Окей, берем. Давайте, интересный факт, что часто у домов нету номера дома, а есть название дома. Но это вам покажу попозже, дорогие подписчики, когда мы будем проходить по Слиме, будем показывать как-то... Я не знаю, мне не хватает словарного запаса вести эти блоги. Знаешь, что у красивой женщине не нужно много говорить. Мы вам покажем конкретными примерами, а не будем вам... Голые факты. Голые факты, да. Ну все, выключайте. Чтобы хотелось окунуться в него с головой. А если вдруг начнешь тонуть, то его соль выпихнет тебя на поверхность, чтобы была бесконечнее знака бесконечность. Здесь хотели построить мост, соединяющий два города, Слима и Валета. Но его не построили, так как он бы мог закрыть все эти прекрасные виды. Этот факт рассказала мне та умная, шикарная, роскошная блондинка. Так что я не присваиваю себе ее заслуги и почести. Все комментарии можете посвящать Ане. Анна Костюченко. Да, вот можно было бы отстегнуть уже от курточки рукава и начать проветривать подмышечки. Это как-то очень... Кстати, да. Очень жарко, очень жарко. Как хорошо, что у меня есть эта прекрасная куртка-трансформер, у которой снимаются рукава, и она превращается в жилетку от Уна Масуна. Еще один интересный факт. Я подслушиваю, Аня только что рассказала ему Полине, там здесь очень любят собак и котов. И поэтому их здесь бездомных нет практически. Да? Людей. Бездомных котов или людей? У них больше, у них есть такие шелтеры, типа cat park, и там они все... У них есть Какая ты, Аня, дома. красивая. Дома для котов. Красотка. Чильно, вайбово.
Бедный. Не знаю. Не знаем, что делать с Аней в этой ситуации. Нас возмущает, что собака прикована к его руке. С другой стороны, возможно, этот бомж взял себе собачку на попечение. Но это такая порода, трясучая. Давай что-нибудь покушать куплю ему. Or just small piece of meat from shawarma. What? You're filming what? Yeah, that's my vlog, my own vlog. It's okay. Not professional. Сейчас Аня сама схавает. Прикинь, он уже ушел. Нет. Давай. Эй! Почул мясо, почул запах. Давай, короче, мы ему попробуем дать. Например, вот. Ладно, я не хочу сильно трогать это мясо, конечно. Давай вот так вот дадим. Ну что? Ну что ты? Ты не натягиваешься какого-то чуть-чуть, да? Потом еще и он поест, встанет. Все, я сдалась. Не могу больше своими волосами красивыми здесь размахивать. Дорогу осилит идущий. Дорогу осилит идущий. Я считаю женщин невероятно сильными созданиями. Они женщины-матери. Они женщины силы духа. Господь им дает эти силы несказанные, неземные. Именно в материнстве. Молодец, Полина. Давай. Такая вот прогулочка выдалась. Они даже помощь не принимают, потому что оберегают сам, вот как истинные самки богомола, оберегают своего дитя и не отдают в чужие лапы. Какая хорошая. Аня нам расчищает дорогу. Уходим в смысле. Какая резиночка у Ксюши. Интересная. На побережье мы пришли в супер шикарный ресторан, в который прям по записи только можно. И нельзя одному прийти, потому что как бы, места солидные. Что они даже не принесли булочек. Значит, я заказала из закусок кальмары и равиоли, и бутылочка воды. И вот такой прайс. Такая бутылочка воды. Это не бутылочка воды. Люблю вино, мне и так хорошо. Я приехала на массаж. Я даже не узнала стоимость его, я просто записалась. И я такая уже уставшая, что мне кажется, я просто на нем усну. Hi, on 3:30 massage. Yes. Thank you. Сейчас будем релаксировать. Sorry, how much? What is the price? €35 for 1 hour. For 1 hour full body massage. Yes, 35 euro. Thank you. Значит, Тай массаж 35 евро. Это у меня на full body.
Пожалуйста, все виды тут. Можно даже поскрабиться, да? Можно даже бэкнек, шоулдер. Ищешь, куда свою любовь направить бы, так полюби себя и отрази ее на мир. Но нет, ты ждешь, появится тот особенный, кого одаришь всем тем, что копила давно внутри. И тогда тлак, пока огонь вновь не перегорит. Эго от эго, не любовь, это эмоции дрифт. Душа к душе, вот такая целебная сила делать и не ждать. Просто любить и быть ему любимой и самой себе. Not bad, not bad. Один единственный минус. Один единственный маленький минус. Моя массажистка очень сильно кашляла. Весь ритуал. Очень сильно извинялась. И я не уснула. В этом плюс. Сама техника хорошая. Руки сильные, такие прям как мужские. Так, я немножечко оклемалась, вышла. Я соврала, все-таки я, походу, чуть-чуть там приуснула. Но, тем не менее, вердикт таков. Расслабляюще, приятно. Чувствуется, что мастер не просто гладит, массирует, а прикольно знает точки воздействия. Фух, минусов нет. Чё минус? Минус, что кашляет, но это скорее ее жалко, что она заболевшая работает. А так я конкретно постаралась принять все это происходящее со мной как данное, не скандалить на этот счет, не просить вернуть мне 5 евро компенсации за кашель на меня. Все мы люди. Все мы люди, все мы кашляем, пукаем, чихаем, ошибаемся. Поэтому надо сейчас поехать поспать перед тусовочкой, перед вечериночкой. Начинает уже холодать постепенно. Нормально вообще, отмассажировали нормально. Но в Минске за 35 евро, вот я вспоминала Yoga Place, как я хожу к массажисту моему любимому. В Минске прям за 35 евро, ну, и атмосферка, конечно, ну, поприятнее, более располагающая. И мастер, прям на все руки мастер. Ну, тут тоже хорошо, все хорошо. Ребят, советую вам вот просто позволять себе маленькие радости за 35 евро. Недолго я, конечно, солнцу радовалась. Вообще без понятия, какой цвет двери ходить. Пожалуйста, откройте. Я сейчас... Да, в такую погоду только в шахматы и играть, да? Да, никто даже не открывал. Главное намерение. МДМА. Девчонка, надо солнце сделать. Море волнуется раз. Фокус. Что? Смотри, это погремушка. Кто-нибудь
Куда же положить? Это оно так трясет окно? Давай. Нет, а давай в баночку собирать. Давай в баночку собирать. Да, возьми монетку. Вот так, вот так. А бегуны все равно Ксюха бегут, кстати. А вот что им делать? Давай в баночку, в бутылку. Тут заняться нечем в такую погоду. Делаем распаковку сумочки. Опачки, нашел что. Пока на улице лютый, просто лютый шторм. Мы сидим. Ха-ха-ха-ха-ха. Вообще крипово. Крипово. Ксюша. Ждем такси. Вон весь подъезд протек. Тебе кажется, Вот так вот протекают подъезды на Мальте. В такую погодку. Ну, как говорится, у природы нет плохой погоды. Ксюша. Что у тебя в руках? Чипсы. Но они такие, которые я люблю. Они слиплись и лежали уже один день, они холодные, без приправки мою Не любимую, хрустят. со сметаной и с лучком. Это какое-то не то что-то. Зашибись. Нас снова вырубило свет. фи, а сейчас мы уже читаем. Делаю салатик в темноте. Фи считается, и может быть налог. Хотя Apple Pay изначально видела, там, ну, как бы вообще вопросов не было. Ночью вырубала свет сегодня. Каждый день вырубает свет. Каждый день вырубает свет просто.